Вас приветствует канал со сложным названием, и в сегодняшнем обзоре мы поговорим о китайском автомобиле Bike X55. Данная модель появилась на китайском рынке еще в далеком 2016 году и сегодня добрался до стран СНГ и Европы. В сегодняшнем обзоре мы поговорим поподробнее обо всех его плюсах и минусах. Говоря о экстерьере автомобиля, то в нем просматриваются дизайнерские решения других мировых брендов. Внешность у автомобиля получилась довольно интересная. Спереди мы видим полностью светодиодные фары, сверху расположился хромированный молдинг. Все мы знаем, как китайцы любят хромированные детали. Здесь же у нас расположена ячеистая радиаторная решетка, которая обрамлена хромированной рамкой. Здесь у нас получается трапециевидные противотуманные фонари, которые вставлены в обвес бампера. Ниже обвес также обрамлен хромированной пластиковой накладкой, которая, мне кажется, не будет настолько долговечная от сколов, от каменистых дорог в наших странах. А теперь давайте взглянем на автомобиль сбоку. Как мы видим, арки и пороги также обрамлены пластиковыми накладками. Сверху расположились хромированные вставки. Здесь установлены колесные диски на 18 дюймов. Размер колес 225 на 50. Также видим, что боковые зеркала у нас оснащены повторителями поворотов. Автомобиль обладает бесключевым доступом. Производитель заверяет, что автомобиль обладает усиленным кузовом. Сбоку также мы видим выштамповки на передних и задних дверях. Теперь давайте взглянем на заднюю часть автомобиля. Задняя часть автомобиля выполнена в фирменном ключе. Сверху у нас расположился спойлер, куда вмонтировали повторитель стопов. Ниже расположились полностью светодиодные фары. Они подчеркнуты хромированной вставкой. Все мы знаем, как китайцы везде любят пихать свой хром. Также видим, что на задней двери установлен шильдик Синова и инициалы Bike X55. Также в нижней части бампера у нас установлены датчики парктроника. В нижней части бампера установлены противотуманные фары и огни заднего хода. А теперь давайте посмотрим внутрь багажника. Багажник открылся, как мы видим, он открывается механически, без автоматики. Объем багажника составляет 380 литров. Что мы здесь видим? Места достаточно много. Здесь установлена лампочка подсветки. Также есть розетка на 12 вольт. Здесь же у нас под полом расположилась докатка. Здесь стандартный набор: домкрат, треугольник, ключ и кольцо для буксировки. Места под полом довольно много, как мы видим, так что можно еще какие-либо инструменты сложить. Давайте посмотрим, как здесь слаживается сиденье, раз уж мы открыли багажник. Я думаю, в таком случае здесь можно перевозить довольно большие грузы. То есть он получается довольно объемистый. Габаритные размеры авто таковы: длина 4480 мм, ширина 1837 мм, высота 1665 мм, клиренс 20 см. В данном автомобиле установлен исключительно передний привод. Спереди здесь установлен Макферсон, сзади независимая торсионная балка. Теперь давайте поговорим о силовом агрегате данного автомобиля. Капот довольно увесистый. То есть мы видим, что установили шумоизоляцию и вставляя не туда. Ладно. Касательно силового агрегата, здесь установлен бензиновый. Сейчас надо не забыть. 1,5-литровый бензиновый, однорядный, 4-цилиндровый, турбированный. В данном автомобиле устанавливается бензиновый турбированный двигатель объемом 1,5 литра мощностью 150 лошадиных сил, выдающий 210 ньютон-метров крутящего момента. Теперь давайте пройдем в салон автомобиля. О плюсах, о которых заявляет производитель, это то, что в данном автомобиле установлена панорамная крыша,
полностью кожаный салон и довольно неплохое оснащение. Садясь в автомобиль, чувствуешь себя довольно комфортно. Сиденье у нас с боковой поддержкой, как видите, эргономичной формы с двойной прострочкой из красной нити. Заднее сиденье выполнено в таком же ключе. Садясь в автомобиль, на первое, что обращаешь внимание, это кожаный мультифункциональный трехспицевой руль. Здесь у нас расположились кнопки органов управления мультимедиа, климат-контролем, возможно управление музыкой, можно отвечать на звонки и управлять круиз-контролем. Касаемо отделочных материалов, то передняя часть торпеды у нас выполнена из рифленого пластика, твердого на ощупь, и при постукиваниях он такой деревянный. Ниже у нас расположилась вставка под карбон, в котором расположилось 4 дефлектора. Дефлекторы, обратите внимание, выполнены в фирменном ключе, то есть здесь используется логотип фирмы Bike. Ну а нижняя часть у нас выполнена из такого классического матового пластика. В данном автомобиле есть вентиляция и подогрев передних сидений. Рядом с мультимедиа у нас расположилась кнопка старт-стоп. Ниже у нас есть такая некая ниша, и в ней расположена розетка 12-вольтовая и 2 порта USB. Говоря о коробке передач, то в данных автомобилях устанавливается 2 вида коробок передач. Это шестиступенчатая механика, либо бесступенчатая селективная коробка автомат. Здесь же рядом с коробкой передач у нас установлен электронный ручник. За селектором у нас расположилась шторка, где у нас расположены 2 ниши. Одна прямоугольной формы и ниша для 2 подстаканников. Для водителя предусмотрен подлокотник с 2 нишами, одна поменьше, как вы видите, и другая уже стандартная глубокая ниша, куда вы можете сложить довольно много каких-нибудь вещей. Для пассажира у нас предусмотрен кармашек. Здесь же у нас расположен бардачок, который открывается довольно плавно и довольно объемный. Сверху над приборной панелью у нас расположилась вставка из эко-кожи. Сама приборка обрамлена такой вот серебристой рамкой. Она выполнена в таком оригинальном ключе с использованием как аналоговых, так и цифровых приборов. То есть стрелки у нас аналоговые, а все значки цифровые. Здесь присутствует активная и пассивная система безопасности. Автомобиль оснащен EBS, ABD. Здесь присутствует 4 либо 6 подушек безопасности. Для передних сидений у нас предусмотрена регулировка сидений. В частности, для водителя это 6 положений: вперед, назад, сидушка вверх, вниз и спинка по наклону, назад и вперед. При отделке дверей было использовано несколько материалов. Верхняя часть — это рифленый пластик, мягкий на ощупь, то есть не такой, как используется на торпеде, более приятный. Далее у нас идет пластиковая вставка под карбон, ниже у нас идет черный матовый пластик, далее эко-кожа, здесь ручка двери, которая также обрамлена у нас хромированной такой полосочкой. Здесь установлен полный электропакет, есть регулировка зеркал. И здесь такая маленькая подушечка, тоже из эко-кожи. Нижняя часть у нас выполнена тоже из черного пластика матового. И здесь у нас есть ниша для бутылки и еще для всякой мелочи. Также здесь по нижней части двери установлен отражатель света. Спереди достаточно много места, и я чувствую себя удобно и комфортно. Давайте же взглянем на задние сиденья и посмотрим, каково там. Вы знаете, сзади даже удобнее, чем спереди. Места очень много, смотрите, не помещается 2 кулака. Сидится очень-очень удобно. На ощупь эко-кожа приятная. Из дополнительного оснащения у нас здесь дефлекторы
и USB-порт. Также есть у нас подлокотник. К сожалению, нет никаких ниш дополнительных там для подстаканников или каких-то кармашков нету. Но я думаю, это не беда. Здесь же расположился небольшой туннель, но он, я думаю, не слишком будет мешать, потому что вот попробую сесть в центр. Да, в центре вот не так удобно, потому что вот эта часть упирается в спину. Но на какие-то небольшие расстояния можно, в принципе, и впятером ехать. А на длинные дистанции лучше не задействовать пятое место, я так думаю. Еще одним интересным фактом является то, что на данный автомобиль распространяется гарантия 3 года либо 100 тысяч километров пробега, а также 3-летняя гарантия на лакокрасочные покрытия. Стоимость данного авто составляет 16 700 евро. На этом все. Спасибо, что были с нами. Подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии, и если это видео наберет 100 тысяч лайков, мы снимем следующее видео про вон какой-нибудь из этих автомобилей. 100 тысяч лайков. Миха, следующий обзор будет не скоро.